Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем общаетесь? Да, да я общаюсь разных вещах. А я вижу, вы в окопе сидите. Что? Вы в окопе сидите. Я? Ну, я в коптерке сижу. Та не, это окоп. Пусть будет так, так, просто как окоп. Просто какой окоп? Я не понял, о чем это? Ну, я видел. А, не-не-не-не, я понял, что, блин, извини, дай пару. Нет, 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 я очень далеко от СВО, я, я, я Кемеровская область, область. это я вообще моя коптерка. А, я все. живу в частном доме, это мой, мой сарайка, сарайка такая, такая коптерка мой. называется. Ну, я понял, понял, типа офис, личный офис. Да, это мой личный офис, у меня тут станки ну, стоят, у меня тут... Ну, я такая понял. двухкомнатная квартира. Я своя. понял. Своя. О чем общаетесь? Да, да о любом общаюсь. общаюсь. Ну, хотите, хотите о политике? Но ну просто о политике, политике пацаны с вами разговаривают. Ну, ну нет, лучше давай, давай о чем то другом. Но вы далеко от политики, поэтому о чем с вами общаться? Да, да как? как далеко. Но, ну, ну смотрите, я в городе Сумы проживаю. Политика происходит в 40 километрах от моего дома, а вы где-то там в тысячи километрах. Что вы можете знать? Ну, с, а с другой стороны, стороны знаешь, что, вот, блин, есть доля правда что в том, что, что ты говоришь. За тысячи, тысячи километров в бинокль видится все гораздо хуже. Согласен. Это, это Александр Васильевич Суворов, правда, не про тысячам километров, как ему говорят. В 10 километров в бинокль видится гораздо все хуже. Подзорную дорогу. такой вопрос. Лучше все видится на передовой. Сегодня мне вот попадались... Ну, я выбрал Россию целенаправленно. 6 шести человек не знали, что происходит. Задам вам также вопрос. Вы слышали о трагедии, которая пятый день покорила Ростовскую область? Нет Какая, какая трагедия? Пожар на нефтебазе. А, вы ну, про вы это что ли? Угу. Ну, про, про это слышал. Пожарные ну. А вы в Львовской области слыхали, что пожар там уже второй день идет, и там тоже трагедия. слыхали, Чуть-чуть подкорректирую. Город Тернополь прилетело утром, потушили спустя 6 часов. А качество воздуха сегодня уже как раз таки стабилизированное. Ну, стало нормально. А что у вас? Пятый день подряд горит. Какой такой, пятый день? У нас ну, уже тоже все потушили, потушили. тоже все... А давайте ссылайтесь мне тогда на любой источник, а мы просмотрим ваши слова. Время Опять или нет. начинается, вот давайте ссылайтесь, вот давайте ссылайтесь. Смотрю. Я сейчас зашлюсь на, на свой источник, у вас горит. Вы зашлюсь на, на свой, источник. Источник. У Вы Вы на на свой источник. источник, у меня горит. А, а я ссылаюсь на ростовские государственные СМИ, которые написали пятый день Самой большущей трагедией за последние 20 лет в Ростовской области. Я не ссылаюсь на украинские СМИ. Новости Ростова, 161.ру. А зачем вы? Что у вас кто прислал эти новости? новости. Государственные СМИ Какие? Ростовской области под названием Новости Ростова, 161 а а регион. А зачем вы занимаетесь? Зачем вы занимаетесь врачей? Кто их тебе прислал? Гражданин скажи? Российской Федерации в разговоре в чатурлетке. Да? Да, он сказал, любой российский ресурс подтверждает тот факт, что пятый день там идет пожар. А вы занимаетесь врачами. Я врачом. тебе честно, я честно скажу, я сегодня я ради интереса смотрел новости, новости а потом пошел сюда, сюда с тобой поговорить. Понятно. Вот ни про это нет. Вот они также говорят, что государственные СМИ не говорят о том, что там горит пятый день пожара. Так я тебе и спрашиваю, кто тебе это прислал? Жители Ростовской области. Угу. Ну вы просто смотрите. Вы, области, вы очень, да, вы делать, вновь очень вновь далеки, далеко живете. Прицевает. Вы очень далеко живете. Вы правду сказали. Чем а -а -а. дальше живешь, давай тем, тем меньше знаешь. Давай, давай не, не будем будете. про все. А, а ты правильно про, про все знаешь. Ну вы седьмой человек из семи, который не знает, что там происходит. Да потому что этого нет. А давайте как-то э, попытаемся это проверить. На, как, на каком ресурсе можно прочесть эту информацию? Ой, слушай, слушай, вот знаешь, как, как это проверить? Угу. Это, это прямо приехать туда и посмотреть. посмотреть. Понял. А, а можете сейчас загуглить или в Яндексе вписать? Кого, Кого я сейчас загуглю? Пишите, посмотрите, можно есть, ли, есть ли пожары под пролетарском в Ростовской области. О, слушайте, Дружище. да давайте я покажу журналистов, которые снимали это все на фоне. Давайте. Почему бы и нет? Мы же можем посмотреть, что говорят об этом журналисты под пролетарском. Сейчас я вам найду интервью. Вы все это видели. Ой, слушайте, тогда сейчас у меня. Вы знаете, беда беда с вами. У меня сейчас вам действительно проблема, потому раз, что простите, я не. Я вот, э, можно? можно? Подождите. Молодой человек, можно... Молодец, можно? Молодец, я закончу, молодец, а вы молодец. говорите. У меня сейчас проблема. Да. Я не могу вам доказать, даже ссылаясь на российские государственные СМИ. Потому что вы думаете, что это все фейки. Вот я не могу ну. вам сейчас доказать, что ваши СМИ также говорят об этой проблеме. Вы не верите в российские СМИ. Да, да потому что это неправда. Ну, больше вопросов нет. Мы можем не обсуждать эту неправду. Давайте а не о чем-то другом. Давайте о чем-то другом. Зачем мы будем обсуждать проблему... Да вот людей? скажите... Э как вы думаете, в 40 симфонии Моцарта есть почерк экспрессионизма? Понял, отвечаю вам. Я зашел уже на тему политики пообщаться. Я же вам ответил на начале разговора. Вот зачем, зачем эта политика? политика Вот смотрите, вам я сегодня определил, что граждане Российской Федерации, которые проживают в разных mm -hmm. регионах Российской Федерации, на пятый день самой большущей трагедии Ростовской области за последние mm -hmm. 20 лет, даже и не знают, что там происходит. Это говорит о том, что власти это скрывают, а сами же граждане этим не интересуются. Вы Точно вы, так. Вы, вы абсолютно живой, прав. Вы, абсолютно вы живой прав. Прав. пример. Я с вами даже спорить не пытаюсь. Не пытаюсь даже Риа новости А То, что у вас что творится, вы, вы тоже не знаете. И где тоже, не, знаете, и тоже не интересуетесь. Где, где творится? У вас Но тоже самое творится, и вы тоже не знаете. Я ни же вам ответил, во-первых, вы соврали, потому что сказали Львовская область, это был город Тернополь, Тернопольская область. То есть вы ошиблись, я вам полностью рассказал, когда был прилет, когда потушили, и когда качество воздуха вернулось в нормальное да. состояние. Это а я знаю. людей выселяют и вывозят оттуда, вы про это не сказали. А давайте проверим ваши слова. Какой? Представитель власти в городе Тернополе заявил об эвакуации. Я загуглю. Ссылайтесь. А у вас этого не будет. Понял. А власть заявила лишь и попросила граждан закрыть, закрыть, закрыть окна и, выходить, и, и не выходить очень часто на улицу, пока качество воздуха не вернется в, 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 да, в нормальное да, да. состояние. Амери... Амери... А что америкосы сказали? День уже нельзя э, сегодня в полдень объявили о том, что качество воздуха нормальное. И датчики, которые, на, которые можно посмотреть в интернете, также показывают качество воздуха нормальное. Америкон, а, америкосы, мы а, сказали. А что сказали америкосы? Какой именно америкос заявил о том, что у нас людей оттуда забирают? Так давайте посмотрим, какой Америкос заявил об эвакуации граждан из города Тернополь. Парень, ты, Парень, ты чё что меня ловишь? Слушай, любите помню, Россию или не давай любите? Давай мне скажи одну вещь, кто, кто взорвал северные, северные потоки? Ой, слушайте, проводила э, Дания с Нидерландами Жури, да, и Германией проводили. Я же вам отвечаю. Да. Дания, Германия, да. Нидерланды проводили а -а -а. расследование и не сумели найти виновных. Сами, Сами собой. Представьте, вот так вот, нету виновных. Прямо два этих сами собой в трех местах. Но кстати, я вам скажу, что я Водолаз и две недели назад вернулся из Варшавы. Так, ладно. Ну да. И ну, смотри, я вам могу. Водолаз. Не-не. Без всякого Серьезно, я Водолаз проживал в Варшаве. Вот две недели назад. Не-не! Серьезно, прямо давай. Водолаз. Ага. Ну, я там ни при чем. И... Я, я, не плавал, ни, нигде ничего не подрывал. Нет, Нет северные, потоки, потоки кто взорвал, да? Так я же вам говорю, что Следственный комитет не установил виновных. Привет. Добрый ночью. О чем общаешься? Да я еще время вышел до рейса. Сейчас полечу буквально вот там через три часа. Нужно будет в аэропорт ехать. А уже не спится. Вроде бы поспать, а не спится. Да, у вас там как? да нормально по чуть-чуть. Живем как жили. Что -то лет, что интересно? Да, только зашел пообщаться с россиянами, что они думают по поводу происшествий в Ростовской области и во Владимирской области. Честно, я не читал, подскажите, что там случилось. Ну, в Ростовской области горят резервуары уже пятый день подряд. 50 пострадавших МЧСников. В Волгоградской области накрыли военный аэродром. Печальные там последствия. И еще в Краснодарском крае, вот возле Кирчи, напротив, 2 километра от АРК Крым, вот, был прилет по, по паромной переправе с большим количеством резервуаров с автопродуктами. Ну, это все да? российская власть заявляет о том, что все сбито, но как показывают местные жители, что-то не все сбивалось. Не просто вот, вот, сейчас я сам в Кубани, допустим, да, сейчас жара у нас опять появилась. У нас недели три была жара, и меня очень убеждали. В то, что пожары возникают из-за того, что что-то там прилетело. Но хочу сказать, у нас каждый день эта жара поднимается, все полыхает от любой буквально спички, так что даже да, не знаю. Ну, одно дело, когда действительно жарко и оно горит, да. Другое дело, когда местные жители снимают на видео, что летит дрон, после чего власти заявляют, что все сбито, но уламки там упали на территории НПЗ. А горит уже пятый день подряд. То же самое и в Волгоградской области. От 5, пожара. 5, от, 5 день, от пожара все, не, все не, мог, все не все может по, повредиться военный аэродром. Тем более там большущее количество разной техники сгорело. А, ну, нет, нет, возможно, нет, возможно, возможно, да, что какой-то прилет. Был удар, пропустили пропустили полочки, полочки, был пропущен, а паром, нет, паром нет. я не знаю, как он может загореться. Он же стоит на воде все время. Это передвижной. Ну там был прилет, ну, типа там на видео тоже снимали местные жители, что там был. Целенаправленный удар противокорабельной ракеты Нептун украинского производства. Противокорабельная по парому. не жалко такую... Слушайте, около 30 э, этих резервуаров с нафтопродуктами сгорели. Плюс единственный, на, на, единственный, на да, плюс единственный самый большущий паром, который Черчи паром не таскать, насколько я знаю, вообще грузы никакие, только вот людей, ну, их имущество, там, машины перетаскивают. Какой-то новый паром появился? Вместо того, чтобы использовать ЖД, вот, через Крым, да, через Крымский мост, в который, в принципе, в любой момент можно попасть, вот, Российская Федерация решила использовать один, единственный, самый большущий, самую большущую паромную переправу, грузовую. Вот, это один из самых большущих проектов, которые были. Вот, и в момент попадания ракеты там было 30 резервуаров с нафтопродуктами. Нафтопродукты это, ну, той же mm -hmm. самый дизель, бензин и так далее, mm -hmm. которые... Mm -hmm. нефтепродукты, не, не, не ну, нефтепродукты. Да, не, который, не, которые снабжают Российскую армию. Которые снабжают Российскую армию. И вот этот единственный путь логистики был уничтожен. Помимо этого, в Ростовской области горит уже пятый день. То же самое российская логистика. Какая усили... идея? Это получается, что с числа 17-го, да? Просто Четвертая информация еще не было о том, что что-то там в Московской области И Почему я, говорю, я еще мечтал А вы области, из какого города на Кубани? Ну, Кубань, Кубань, Не, я понял. Какой город? Ну, Кубань, в общем. Понял. Ну, и город и... Пролетарск, воскресенье был прилет, местные жители 161.ru, вот, репортеры, они ежи... ежедневно пишут о том, что Российская Федерация, ее власти, государственные СМИ, телевидение не говорят о тех масштабах проблемы которые сейчас есть. Там 80 резервуаров, вот, все они горят, вот, 50 участников пострадало, Российская Федерация не применяет даже авиацию для тушения странно. Я так понимаю, если честно, нигде не читал, если я читаю очень много телеграм-каналов. Может быть, мне дадите, я не знаю, какой-то номер, где это можно прочитать. В Яндексе впишите пожар на, на, нефтебазе в Пролетарской. И все. Ну, хорошо, хорошо. Я посмотрю, Ну, я думаю, телеграм-каналы быстрее и более обширно показывают. Но пока mm -hmm. я такой новости не читал. Про государственные телеграм-каналы не будут показывать момент попадания в какую-то инфраструктуру или же последствия нет, прилета. Нет, ну есть же много альтернативных телеграм-каналов. Ну тогда да? я удивляюсь, да? что вы же. не видели. Потому что эта информация об этой информации все время пишут и говорят ростовские местные СМИ, но о них не говорят государственные СМИ. Там, Там просто, даже, даже когда дрон куда-то падает, в телеграм-каналах есть, а тут. Такая масштабная трагедия, трагедия, я впервые слышу, не знаю, где она попасть, если честно. Ну, хорошо, будем прощаться, а вы загуглите, посмотрите. Хорошо, хорошо. Да, Ну, я прошу, и вам скажу. Здравствуйте, Скажите, здравствуйте. О чем общаетесь? Да ну, вот сейчас, сейчас только пишите, что опять спор не произошел, не как, как правильно говорится «на» или «в». Люди, которые хотят все время воевать с Украиной, говорят на, потому что идут на войну. А те, которые приезжают к нам отдыхать, приезжают к родственникам, к друзьям, ну, они не всегда едут в Украину, то есть в страну, на территории государства. Mm -hmm. Когда, есть, а когда вы идете с войной, вы идете на противника, вот. Ну это я вам объясняю, так как в принципе оно и есть. Mm, mm, ясненько. ясненько. Ну, а сами а какие, вы, какие темы ну, тут э э обсуждаете. Слушайте, если Может зашел, мне вот, нового? зашел пообщаться от еще жителей Ростовской области. Хочу узнать их мнение по поводу происшествия на, на автобазе под пролетарском. Там горит уже пятый день. Об этом не говорит ни Путин. Ни вот, государственные СМИ. Все молчат. А местные жители м mm, В какой, какой области? Ростовская область под городом Пролетарск. Маленький город, городок. А, нет, сегодня говорили про, это, э, как говорится, выслушники попытались э, в Ростовскую область э, залезть, но ну, там их э... Да я вам говорю о том, что она горит уже пятый день. Это на автобаза? Да нет. Нет, это вранье. Может там какой-то огромный пролетел, но суть-то в том, что, как говорится, тут попытались сегодня, и может вчера там, пробиться в Ростовскую область. Ну там, там они остались. Я это прекрасно понимаю. Я говорю вам о событиях, которые уже пятый день длятся. То есть горит нефтебаза. Вот, уже свыше 14 резервуаров с нефтепродуктами уничтожено, а продолжает гореть полностью, горит вся территория. Нету воздушной поддержки, об этом не говорят также власти. Я как вижу, вы скорее всего не из Ростовской области, поэтому также не понимаете, что там происходит. Ну, рано или поздно, как говорится, выяснится и прояснится эта ситуация, Горит там, не горит. Где-то что у нас показывают те моменты, что происходит. Да нет, местные, раз. местные. Вот почему? И сни... почему? Подождите, подождите, а почему же тогда э, вы все вас интересует то, что у нас происходит? А почему про свои там ситуации вы не рассказываете, что у вас происходит, допустим, где-то. Какую-то станцию, электростанцию, какой-то завод там, и еще куда-то там э, попало, это, как сказать, уничтожили. Почему об этом не говорите? также так же и даже нефти, какие-то э, нефтяные заводы. Я вам отвечу. Почему не обсуждать? От, отвечу, можем обсудить с вами. Почему я задал вопрос по поводу России? Потому что причина возгорания на территории Российской Федерации это как раз таки украинских дронов. Вот поэтому я и интересовался. А у нас на территории Украины Россия попыталась э, сделать шаг отчаяния. Она ударила дроном позавчера э, по городу Тернополи повредила один резервуар. Вот. Там горело также, но спустя 6 часов все э, потушили. Вот. Это не секрет, это власти не скрывают. Mm -hmm. Вот. Ну, даже э, этот воздух был загрязнен в течение двух суток. Вот сегодня только качество воздуха вышло на, ну, на нормальный уровень. И это никто не скрывает. Вот. А вот я вам задаю простой вопрос по поводу Ростовской области. Там местные журналисты 161.ру, это регион, да, и самые большущие новости Ростовской области, кричат, что им нужна помощь, но ну, хотя бы воздушная поддержка, чтобы самолеты, вертолеты летели и тушили. Потому что 50 уже МЧСников пожарных, они уже пострадали, лежат в больницах. Это каждый десятый, который там присутствует. Вот и нету никакой помощи. Я об этом вам задаю вопрос. А вы именно, как сказать, точно эту, как сказать, Ростовскую область видели, что там произошло? То Просто почему? я к чему говорю, то что, может, это фейк какой-то сопоставленный? Смотрите, я открою сейчас новости 161.ru, новости Ростова, и прочту последнюю запись, которую они опубликовали. Запись была опубликована сегодня час, час и 13 минут назад. Вам видео показать сперва или просто прочитать текст? Давайте видео покажу, чтобы вы видели, что там происходит. А чьи корреспонденты? Что -то, то, что чьи новости там это? Местные 161.ru это государственные... Государственные. Ну, государственные, да, местные ростовские СМИ. И вот что они пишут. Тема дня. И дым, и отечество нам сладок. 49 пострадавших пожарных, чуть ли не каждый десятый, отправ, отправленный тушить нефтебазу в Пролетарске. 6, потушивших, э, шесть потушенных резервуаров с топливом из неизвестно скольких горящих. Вот итог 5 пяти дней борьбы с этим техногенным пожаром, сильнейшим в Ростовской области за многие годы. И дальше они пишут обращение к государству, к власти с просьбой помочь, воздушная поддержка и так далее.